Житя света светителя святителя Димитрия Ростовска го. Месец юли. Четверти на десет ден. Сие чтение, библиотеки LibriVox. Сие LibriVox, достояние всеобщее. А ще хощете боле научити или же помощти, посетите LibriVox.org. Памет света го апостола Акилай от 70 десети. апостол Акилай, един от седмидесети апостолов, ученик бе света го апостола Павла, и от него поставлен бе истепископ. Юдеянин же бяше родом от понтийския страни, и, имай первие во Италии пребайвание с женою своею през прежде своего верування во Христа. Ек даже Клавдий Кесър повелел отлучитися се юдеям от Рима, тогда Акила с супругою прииде в Коринт. Вина же того юдеев от Рима отлучения бяше сия. Начинши се благовестио Христово в Риме і святому Верховному Апостолу Петру тамо пришечу, мнозі от юдей в Риме жителство въвших прияше святою во Христа веру, множайши и же пребайвахо в невери, і байваше им пря много, ово им Христа истинна го бъйте месио изповедающим, ово им же того отмещущим и хулящим. Неверувавши юдей, якоже в и боюдеи, яко же во Иерусалиме в прочих странах, сици и време злобно восставахо на верния. Ниже имени Иисуса Христа слышите и терпящите, е ще и щежи Елинов на теяноучаху, всю вдоверния. А еже от Elinco Christu obratis se и zaщиtahu верувавших юдей от неверувавших, юдей, и воставляше между ими Молва и Свар, се весно клавдию кесарю. А понеже от верни Христос Господь нарицаемый ваши Син Божий и Цар Израилев, убоясю обо Кесар, да никакво воево станет смертение в народи, и ин некий в них явится царь, от я от яти власти го. То го ради повеле всех юдея верних и неверних от Рима и от всия Италии от Гнати. Еще же и другая вина изгнания того го повествует яко и юдеи неверни в свою жидовско и веро царицу Агрипино, жену Клавдиево. Изгнан же бъившим оттудо юдеем, изгна си яко и юдеянин, и живеше в Коринте, питая от труда рук своих. Бяше бо художеством В то време святи Апостол Павел проповедуя Христа в Єзицах, приди и затин к Коринту, иже град гратахаи, и обред в коринте с Прескилою, убита у них. За един художник им художників и иделаше с ними скини, и научив их верувати в Христа Христи. Прибив же Павел в Коринте припирає елни в Христе, и уча Слово Божие у лето и шесть месяцей. Отплыв Сирию, последовавши же ему Акила и Пресхила, як Учителю Своему и Спасение виновнику, духовною к Нему привязавшися любовью, и приста святий Павел с ними и с прочими последователя Своими воефеси. Восхотев же в приходящий праздник Пасхи бъйте во Иерусалиме, воерусалиме, в воефеси акилу и прискилу да поучают ефесен святой во Христа Иисуса вере, а сам во Иерусалим пойде, обещая сепаки к ним в во Ефесс возвратитися. По отшествие же Павловом в намеренния му путь, прииде в Ефеса полос юдеянин, Александренин родом, муж словесен и силен са и в книгах. Сей бе оглашен по ти Господню и горя духом глаголаше и учаше известно, я же о Господе. Не ведаше, же еще ще крещение во Святою Тройцо, ток му янново крещение знаеше. Того полоса дързновение на сонмищах слъйшавше кила и прескила – прияше го к себе и известнието му сказаше путь Господен. Посем св. Павел возврати се от Иерусалима во Ефес и писа оттудо послание первое Коринтинум, верувавшим во Христа. Еже окончавая глаголет. Целуй от Господе много акила и прескила с домашнею их церковио, сиест с ръба своими. Посем Клавдио Кесарио мершо, пак и юдеем даде си свобода, еже време жительствовати, и възвръщахо се юдеи киждо на первое свое воителио место, к первим своим имением. Тогда и Акила с в Рим возвратише ся. Ек даже Павел святъй паки в Коринт приеде и писа от туду послание к римлянам, не забъй в нем предпослати целувания своего с им любезним учеником своим глаголя в последни главе сице. Целуйте Прескило и Акило, с поспешника му яо Христе Иисусе, и же по души му своя воя положиша. их не аз един благодарю, но и вся церкви язическия. Недолго е же време Акила света и време умедлив, пойде пак и Власию с подружием своим. Учинен бо бъйст от учителя своего Павла на проповед Слова Божия, екда от него епископ постави ся. Пришед же во Ефес, поспешествуваше в трудех святому апостолу Тимотею, ученику Павлову, его же Павел святей Ефесеем поставив епископа, остави го тамо, Як уже в Jakuže v 1 cm писанном глаголет. У лихте прибыти в і идеи да в Македонію. Посэмик да Святий Апостол Павел от Иерусалимских Юдаев гонимо и быв, вrim веригами связанные привидеся, и писай из Рима к Тимотею в Ефес послание, паки и сих возлюбленных своих у них же глаголем учеников в вспомнину Глаголя. Целуй прискілу и аккулу. же Акила святий Христа Васии и Ахаи, И, войракли, много и множество душ человеческих приведе приведет спасению от идолеска неистовства к Богуразумию обратив и крестив. Пройде же и не различные страны благовествуя всюду Царствие Божие, и верою святою просвещая, и многие идоли сокрушив, и Церкви воздвиг, и свещеники поставив и напасти немало претерпев, объеен поистов неверных, и обрети покой на небеси с прочими святой апостолей, в благодати Господа нашего Иисуса Христа е може слава во веки. Конец жития света го Апостола Килай